Ну что, ребята, всем привет. Вот новая история. Пробег 8000. Вот, смотрите. Думаю, в дверях шабарчит вообще охрененно. Блин, просто вообще не знаю, что. Вот, смотрите. Шумка. Заводская двери. Пробег 8000. Я охреневаю. Это как так может быть? Это просто бред полнейший. Это как? Шумка выпала, отпала и вся раскрошилась. Вот, смотрите. Ломается как это. Ну что это такое? Как это такое может быть вообще? Что это такое, блядь?